Друзья мои, всем огромный привет! Добро пожаловать на канал. У нас с вами сегодня парфюмерная тема. И мы с вами сегодня обсудим два аромата, теплый и холодный. Ароматы посвящены алхимикам, так они и называются, алхимик, да, компания называется алхимик, производство Турция. Но вообще не сама компания, да, компания немножко другая, как бы само название говорит о себе. И у нас с вами сегодня на обзоре два аромата, которые есть у меня в коллекции. Я уже про один из них рассказывал, но, честно говоря, мне не особо понравился. Помните, был давным-давно плащ алхимика. Вот. Здесь вот эти ароматы, о которых я вам сегодня расскажу, о них очень хорошие отзывы, о них очень хорошее, у людей восприятие, да, на эти ароматы. И вот мне бы хотелось понять, потому что я их еще не слушал, вот так вот они выглядят, сейчас я вам покажу, оба два. Вот этот после дождя, вот этот вот теплый, то есть холодный и теплый аромат. Вот это называется после дождя, так оно и есть у меня название, даже видите, написано After the Rain. А это Fireplace, камин. Соответственно, должен быть теплый. Ну, всем вам известно, что это бюджетная парфюмерия, но довольно-таки стойкая. Их можно найти, если постараться, если захотеть, скажем так. Ну вот давайте мы с вами сегодня их начнем изучать и более подробненько вот эти ароматы с вами по композиции после дождя. И вот буквально вот пару слов, да, ну вот все прекрасно знаете, да, как мы должны с вами звучать после дождя, естественно, свежо, да, таким вот, я так понимаю, что, вы знаете, вот, судя по названию, сразу можно представить себе такой летний день после проливного, допустим, дождя, или просто, да, после небольшого дождя, когда вот прибита пыль, когда вот свежо на улице, свежо, чуть-чуть прохладно, когда все зелено, все благоухает, вот. Я это ассоциирую вот именно с таким вот летним дождем, да, с летом после дождя. Дожди, конечно, бывают и осенью, и весной, но вот у меня почему-то сразу вот восприятие такой, знаете, вот летней погоды, которая сменилась с жары на прохладу, потому что прошел такой вот дождик, да, и вот свежо, легко дышится, чуть-чуть так вот прохладненько, я бы сказал, даже вечерело, может быть, так вот это можно назвать. И я так надеюсь, что вот эта вот композиция, да, которая так и называется «После дождя», будет звучать так же легко, красиво, непринужденно, легко, дополняя воздух свежестью, дополняя вас какой-то вот, дополняя вас каким-то легким дуновением ветерка. Вот, ну, надеюсь на это. Сейчас мы с вами вот немножко подробно о нем поговорим. Аромат спокойный сам по себе, да, он должен принести чувство внутреннего баланса, уверенности, какой-то вот, подчеркивая какую-то индивидуальность, что ли, да, вот здесь в композиции бергамот, мандарин, черная смородина, фиалка, ирис, жасмин, пачули и мускус. Но открывается, вот в начале, в старте должны звучать ноты бергамота, мандарина и черной смородины. Потом в сердце чувственный аккорд фиалки, жасмина и ириса, а уже в конце, в завершении, да, в шлейфности, должен звучать мускус и пачули. Ну что, давайте его послушаем, давайте, вот я вам скажу, так ли это на самом деле, и что этот аромат вообще из себя. Сейчас, может быть, будет пару холостых пшиков, не буду никакие там... Хотел облачко сделать, ладно, сделаю на салфетку, потому что в облаке я не разберу его, наверное. Давайте немножко на салфеточку его брызну и обсудим. Пару холостых пшиков сделаем. Да, вот честно, вот он что-то такое вот напоминает именно какую-то легкость, какую-то свежесть. Вот правда после дождливой погоды. Знаете, когда вот вы выходите в сад, да, когда на траве, на деревьях еще остались вот капельки от прошедшего дождя, и такой дует легенький ветерочек, и вот это вот капельки падают, и вот эта вот прохлада совместно со звучанием каких-то вот растений, да, вот каких-то вот растений, которые используют в приправы, ну, я не знаю, наверное, тот же самый бергамот здесь слышен,
Вот фиалка, знаете, вот мокрая фиалка, вот сырые листы фиалочки, кусты вот эти вот, которые, я бы сказал, даже не после дождя, а после росы. Когда вот на кусте черной смородины, да, вот немножечко вот остались вот эти вот мокрые отпечатки прошедшего дождя, скажем, так, капельки, да, вот эти. И когда вот это все переплетается, когда прибилась немножко пыльца, когда вот прибилось немножечко цветение, и вот когда вот этот ирис, он после дождя еще больше стал вот как-то открываться, да, вот это все чувственность, вот это вот здесь присутствует. Да, на самом деле спокойный довольно-таки аромат, то есть нет здесь ничего такого будоражащего, нету в нем ничего какого-то такого, знаете, веселящего или же наоборот какого-то чего-то капризного. Спокойный, тонкий, вот действительно вот какой-то вот аромат индивидуальный. Не то, что как бы индивидуально, и вот здесь индивидуальность подчеркивается тем, что не каждому он подойдет. Нет, он подойдет абсолютно всем, в том числе и мужчинам, и женщинам. То есть, если хоть это женская композиция, я ее отнесу к аромату унисекс. Потому что, в принципе, по составу, по звучанию, как я его слышу, мне кажется, он подойдет для всех. Ну, опять же, вот если брать возрастную, вот такой возрастной ценз, да, то это, скажем так, от 30, потому что молодежь вряд ли оденет такой аромат, он более такой, знаете, уже не то чтобы возрастной, он уже такой, знаете, созревший, он уже такой вот состоявшийся, скажем так. И вот именно для состоявшихся, для созревших людей вот эта композиция как раз будет очень даже хорошо воспринята. На самом деле, да, вот вы знаете, вот даже когда вдыхаю, вот если мысленно представить, что действительно вот ты находишься летом в каком-то месте, там, не знаю, на лужайке там или где-то в каком-то саду, когда вот этот вот летний дождь прошел, и вот это вот после дождливая погода, пасмурная такая, вот чуть-чуть с прохладцей, вот она здесь вот именно прям, как будто она, вот, знаете, такое ощущение, что вот эту вот всю природность, да, природность, вот запихнули вот в этот вот флакончик, вот 30 мл этой природности сделали. Очень такая интересная композиция, довольно-таки спокойная, уравновешенная, уверенная в себе. Вот, если кто не пробовал, рекомендую попробовать. Кстати, аромат не такие дорогие, не до 600 рублей стоит, поэтому вот судить вам. По стойкости, ну вот первоначальный аромат, он на мне держался в районе 5 часов. Но для 600-рублевой композиции, я считаю, это очень даже неплохо, это очень даже хорошо и классно. То есть, опять же, буду разнашивать, опять же, буду изучать, кто из вас с ним знаком. Композиция такая вот огненная, да, называется, она переводится как камин, то есть fireplace, ну, в переводе как камин. Вообще о нем говорится, что это плотный и насыщенный аромат. Но вот сейчас мы с вами убедимся, насколько он плотный, насколько он согревающий, потому что я так, ну, должно быть так, что название должно соответствовать, да, аромату. То есть, если он называется камин, значит, он должен быть теплый, он, на мой взгляд, должен пахнуть золой, может быть, да, каким-то огнем, вот этими вот полуобгоревшими дровами или там деревяшками, или же наоборот какой-то вот каминным дымом, вот чем-то таким должно, мне кажется, отдавать. Чистая салфетка, я просто принюхиваю, тут еще одна лежит. Вот. И надеюсь, что так оно и будет. То здесь я хочу слышать именно что-то такое вот огненное, в той же степени и вот это вот с элементами золы, с элементами обгоревших деревяшек, головешек, ну, как угодно, да, или углей, например, да, вот что-то такое, если он связан с камином. Ну, более подробно сама композиция открывается элементами черного чая, в сердце ладан и в завершении шлейф из бобов тонка. То есть не такая уж большая у него насыщенная база. Он относится к семейству ароматов восточных. Ну, недаром это турки делают, да. Ну что, давайте его пробовать. Давайте тестировать, пробовать. И композиция, как и предыдущая, еще вообще ни разу не начата. Я сейчас буду начинать ее при вас, поэтому будет несколько холостых пшиков. Просто я приобрел не так давно, и еще как бы до них руки не доходили.
Ну вот что-то здесь не то. Вот опять какая-то вот аптечность пошла вот здесь, честно вам скажу. Может быть, они ошиблись. Вот, кстати, я попробую при монтаже выложить фото аромата, вот алхимик, черный кожаный плащ, да, там тоже была очень красивая база нарисована, написано, вернее, расписана, а мне он показался аптекарским таким ароматом, таким вот процедурным, да. Вот здесь есть отголоски вот этого, здесь анисовость очень хорошо, вот я не знаю почему, вот, но я вот нос прям сшибает вот эта анисовость. Вдалеке я слышу черный чай. Может быть, так бабы Танка говорят о себе, не знаю. Но вот именно вот то, что я хотел, знаете, вот я его почему-то изначально, да, когда вот мы с вами говорили, почему-то ассоциировал его вот реально с теплотой с какой-то, вот именно с этой каминностью. Ну, какой-то вот, не знаю, может быть, я не прав. Но вот этой дымности, какой-то вот этой каминности, тепла вот этого я здесь не слышу. Да, он плотный аромат, он очень плотный, он такой, знаете, вот как бы каменный, да, как кремень. Но это на любителя, я вам честно скажу. То есть он вот именно вот то, что здесь есть, то, что я здесь слышу, а здесь это вот анисовость, касторовость какая-то, вот анисовость почему-то, да, вот мне вот кажется. Такая вот, знаете, вот как будто, знаете, вот переборщили, да, вот немножко положили больше, чем нужно. Знаете, как вот кашу пересолили там, да, или не доварили. Вот что-то здесь такое, вот как-то вот так это можно описать. Ну вот что-то здесь не хватает. Вот я бы, например, вот это все, что здесь звучит, я бы еще чем-нибудь таким разбавил, может быть, каким-нибудь древесным акцентом, да, каким-то, или же, может, каким-то кедровостью. Он, на мой взгляд, звучал бы более эффективно, более красиво, гармонично. Здесь, вот сейчас, вот вдалеке, да, когда вот он начал немножко вот усваиваться на салфетке, вот что-то такое, пошла какая-то вот эта вот гармония, но она едва-едва уловима, друзья мои. Она вот где-то вдалеке, где-то в очереди, знаете, стоит. И все, она вот ждет, когда вот эти вот все разойдутся, и она вот вступит уже в диалог, вступит в разговор, вступит вот в само общение. Но что-то пока не удается. Ну, не знаю, черный чай, но если, допустим, взять черный чай с бергамотом вот здесь, да, вот по звучанию, если так вот его ассоциировать, то он где-то вообще прям, знаете, как будто вот капелюшечка прям этого чая. Но вот здесь вот, не знаю, то ли бабы Танка, то ли ладан так вот выдает вот себя, вот не могу сказать. Но для меня ладан он должен быть чем-то таким церковным. Здесь этого нет, здесь именно какая-то, вот я повторюсь, касторовость, больничность, лекарственность, вот что-то здесь вот это присутствует. Не знаю. Вот честно, смогу ли вообще его носить, потому что вот что-то как-то мне он не особо и зашел, я вам скажу. Вот опять же, друзья мои, напишите, есть ли у кого вот в коллекции или где-то, может быть, вы видели, слышали вот аромат, вот именно вот такой, вот этот, да, и тоже мне напишите в комментариях, потому что что-то он мне немножечко пока вот, ну, не заходит, что-то вот не мое. Не мое, потому что аромат на любителя, он, мне кажется, строго мужской, или такой, знаете, вот, ну, есть категория женщин, которые любят такие вот плотные, такие вот тяжелый аромат носить, он для меня тяжеловат. Для меня он тяжеловат, и вот хотелось бы вот чем-то его немножечко разбавить. Может, даже сюда бы мятки бы добавить немножко, или какой-нибудь цитрусовости, да, вот было бы немножко как-то вот по-другому бы он звучал. Ну вот то, что я вам описывал, то, что я хотел в нем услышать, я не услышал. Потому что я-то все время ассоциирую ароматы, да, с их названием. То есть, если он, допустим, называется как камин, значит, он должен пахнуть камином. Никак не аптекой, не поликлиникой, не процедурами, не лекарствами, ни чем таким. Называется больничка, как-нибудь так бы назвали. Да? Но вот что-то здесь не хватает, чего-то здесь нету, друзья мои. Так-то, в принципе-то, он неплохой, но я не буду его, про него сейчас говорить плохо, да, что-либо, но просто это не мое. Это не мое. Может быть, кому-то он зашел, может быть, кто-то его почувствовал совсем по-другому. Я вот того, что я хотел здесь услышать, я не слышу. Вот ладан, может быть, да, может быть, здесь и звучит,
именно так сильно ладным, да, что вот оно все перебивает. Но вот сейчас исчез черный чай, сейчас вообще его нету. Короче, друзья мои, чтобы вас не томить, я вам честно скажу, для меня аромат не совсем понятен. Буду его разбирать, попрошу кого-нибудь его на себя одеть из моего окружения, чтобы его разносить, чтобы я почувствовал со стороны, потому что, может быть, он со стороны зазвучит по-другому. То есть как-то вот так. С вами сегодня разбор полетов вот этим двум композициям. Вот этой и вот этой. Ну, делая выводы, я вам скажу, что вот эта композиция не зашла больше, чем вот эта. И боюсь, я не смогу его разнашивать, потому что уже вот, хоть я и пишу через паузу, и через стоп и монтирую, да, все равно прошло какое-то время, а у меня он остался на салфетке, я вам скажу, мне начинает от него немножко так вот, знаете, покруживаться голова. Вот, то есть как бы он не пошел бы куда-нибудь вообще далеко-далеко и надолго от меня. Потому что есть ароматы, которые я не могу переносить, у меня есть какая-то своя непереносимость, да, ну как у многих и нас с вами. Вот, у меня от него начинается немножко такое головокружение, знаете, такая вот какое-то непонятное состояние. А тем более, что учесть то, что он насыщенный, он реально насыщенный, впрочем, как и первый. То есть первый, он до сих пор продолжает звучать на салфетке, он так вот уже более нежно открылся. Вот этот, он как был плотный, так он и продолжает держаться вот этой плотностью, непробиваемостью, непокоренностью, вот этой вот насыщенностью такой. И вот это меня немножко подпугивает, потому что вот реально мне начинается вот от него такое вот легкое головокружение. Ну это... Спасибо большое, что были сегодня со мной. Спасибо вам, что вы на моем канале. Кто еще не подписан, обязательно подписывайтесь на Дзен-канал. Заходим сюда в гости. Заглядывайте в Телеграм-канал. Я туда хоть худо-бедно, редко, но метко что-нибудь да выкладываю. Какую-либо информацию. Вот, спасибо большое, что были сегодня со мной. Спасибо, что уделили мне время. Вот на этой парфюмерной ноте я с вами прощаюсь. Хочу вам пожелать всего самого хорошего, самого наилучшего. Не болейте, радуйтесь, веселитесь. Не обращайте ни на что внимания. Все у нас хорошо, все великолепно. Вот, мира вам, добра, уюта, тепла. До новых встреч. Всем пока.